Я, наверное, жил в этом мире не раз. Я, наверное, сюда вновь и вновь возвращался, каждый раз выполняя последний приказ. Я стоял на ветру и с тобою прощался. И, наверное, был я в ответе за всех. Не менял ни царя, ни страну и ни веру. И, дай Бог, не познал я предательство, грех. И жесток был с врагами, наверное, в меру. Я не мог не вернуться с кровавых полей. Сколько было еще к нам незваных и лютых. И сплетались на снег стаи птиц, снегирей, не боясь тишины и прощальных салютов. Я, наверное, жил лишь до первых атак, лишь до первых дождей и свинцовой картечи. И когда прерывался под пулей мой шаг, обнимал эту землю за пыльные плечи. Были сотни боев, были слезы побед. Каждый век задыхался в тревожных набатах. Ты стояла и долго смотрела мне вслед и молилась о всех неизвестных солдатах. А потом эта кровь, что я пролил не зря, по осенним лесам проступала листвой и еще золотым, как мои ордена, и еще голубым небом над головой. И был страшным удел ждать меня столько лет, ждать и смерть умолять, не касаться святого, и шершавость погон, или шелк эполет своей тонкой рукой гладит снова и снова. Но сегодня я жизнь получил без войны. 40 лет в тишине, 40 лет холостую, только память ныряет забытые сны, где я снова солдат, где я снова воюю. Может быть, по ошибке я списан в запас, может быть, потерялся во времени этом отражением твоих понимающих глаз. Я России служить начинаю поэт.